Всем привет! Если вы хотите сделать звуковой эффект рации или телефона или радио в Sony Vegas Pro 13, сейчас я вам покажу, как это делается. Итак, вот наша заготовочка, вот мой записанный голос, звуковая дорожка. Смотрим, слушаем, как слышится без эффекта. Ну, чтобы сравнить потом. Добро пожаловать в Хунрат! Меня зовут Йозеф! Я здесь мэр. Скорее всего, вы немного озадачены и дезориентированы. Но позвольте мне заверить вас. Итак, мы прослушали. Теперь давайте наложим эффект рации. Жмем на вот этот значочек зеленый. Открывается у нас такое окошко. Жмем опять же на вот такой зеленый значочек. Открывается окно. Здесь выбираем резонансный фильтр. Жмем кнопочку «Добавить». Вот оно уже у нас добавилось. Жмем кнопку «Ок». Вот в этом же окне жмем сюда и выбираем настройку «Подростковое ночное радио в кровати». Выбрали. Все, закрываем. Теперь слушаем, что у нас получилось. Добро пожаловать в Хунрат. Меня зовут Йозеф. Я здесь мэр. Скорее всего, вы немного озадачены и дезориентированы. Но позвольте мне заверить вас, все будет в порядке. Если вам понравилось видео, поставьте, пожалуйста, лайк. А если вы подпишетесь, вдвойне буду благодарен. Все, всем удачи, всем пока.